Самуил Яковлевич Маршак после праздника. Нахмурилась елка, и стало темно, трещат огоньки, догорая, и смотрит из снежного леса в окно сквозь изморясь елка другая. Я вижу, на ней зажигает луна, одетая снегом иголки, и вся, разгораясь, мигает она моей догорающей елке. И жаль мне, что иглы на елке моей метель не засыпала пылью, что ветер ее не качает ветвей, простертых, как темные крылья. Лесная дикарка стучится в стекло, нарядной подруге кивая. Пусть доверху снегом ее занесло, она и под снегом живая.